Привет, друзья! Смотрите, кто же к нам пожаловал? Привет! Это я, лев, царь зверей, а это моя верная подруга лошадка. Привет! Львенок на букву «Л» и лошадка тоже на букву «Л». Точно! И сегодня мы с вами выучим новую букву, букву «Л». Смотрите, как она пишется. Очень легко. Палочка. И палочка. Так же, как «А», только без черточки. Буква «Л». Согласная буква. Звук «Л». Царевна, мне сказали, что ты уже все умеешь делать, поэтому я приехал попросить тебя создать мой портрет. Да, я умею и, пожалуй, знаю, как тебе угодить. Для портрета нам понадобятся ножницы, клей, самоклеющаяся бумага и двусторонняя бумага. Для туловища возьмем оранжевый лист. Целый он нам не нужен, поэтому половину мы отрежем. Нарисуем будущую форму туловища льва. Отрезаем лишнее. У нас должен получиться усеченный конус. Склеиваем. Вот так. Из оставшейся оранжевой бумаги вырежем ленточки. Чтобы сделать лапки, нужно отрезать ленточку, сделать из нее кружочек. Наклеиваем. Подрисовываем. Теперь сделаем хвостик. Берем остатки оранжевой бумаги и рисуем две дуги. Вырезаем. Чего же не хватает? Кисточка хвоста будет коричневой. Я так люблю вырезать. Наклеиваем. Наклеиваю. О, как здорово! Так, хвост готов, лапки готовы, туловище тоже. Чтобы сделать гриву, нарисуем на красной бумаге сердечко. Складываем в 4 раза и вырезаем. Ура! Сердечки! Теперь возьмем светло-желтую бумагу и вырежем еще 4 сердечка из нее. Так. Уже не терпится вырезать это. Из желтого листа самоклеящейся цветной бумаги сделаем голову. Ой, нет, пожалуй, нарисую поменьше.
так рисуем два глазика. Нос. И усики. Складываем наши сердечки по кругу в шахматном порядке. И склеиваем между собой. Грива готова. Наклеиваем мордочку на нее. Ух ты, получилось! И, наконец, приклеиваем голову к туловищу. Смотрите, наш лев готов! Какой замечательный лев у тебя получился, царевна! Вот, пожалуйста, принимайте работу! Спасибо, царевна! Это даже не портрет, а целая скульптура! Я очень рад! Ну что, друзья, вам понравилось учить с нами букву «Л»? Тогда давайте споем про нее песенку! Лиса поливает из лейки с любовью свой маленький сад, а после сидит на скамейке, и лютик, и ландыш ей рад. Это буква «Л», лисичка, сад неслыханной красы. Очень длинная косичка у хозяюшки лисы. Очень длинная косичка у хозяюшки лисы. Лисичка с любыми цветами дружна их лелеет всегда, любимыми ходит местами по саду туда и сюда.